я здесь совсем один. Есть здесь хоть кто-нибудь еще? Эй, люди! Может быть, что-то мне прошепчут деревья. Берег огнями горит, берег матроса манит, а у причала, сверкая огнями, большой пароход стоит. С берега ветер принес запах магнолий и роз. С трапа на палубу на четвереньках выполз пьяный матрос. Милая, дверь мне открой, с моря вернулся друг твой. Ну что ты стоишь, да что ты молчишь, ну что же случилось с тобой? Быстро сгорел закат, и наступил рассвет. Ночь была чарующе душистой. Напоминал твой взгляд бешеного слона. Ты носился по корме так быстро. И тогда под шелест волн ты вскарабкался на борт и показал всем класс эквилибризма. Вспомни, капитан, как ты пил эспумизан, и в каюте, как назло, не было бумажки. Вспомни, капитан, как ты какал в океан, и уплыла в туман грязная фуражка. Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз 15 он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. Капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря. Меня куда-то эта штуковина несет? Меня разворачивает, Нюра! Как с нее слезть? Так просто падай, да и все, плашмя. Все дельфины бураган, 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 плывают в океан, океан. Лишь одних из них отстал. Лишь